Ну что, друзья, всем привет! Рад вас снова видеть. Сегодня расскажу вам про быстросъем гильз. Друзья, самый быстрый, самый простой. И надо просто, самое главное, чтобы у вас была шпилька с резьбой нарезанной от начала до конца не менее 50 сантиметров на все случаи жизни, ребят. Скажу, как я делал быстросъем. Одну я гильзу уже снял. И в целом сейчас я быстренько лезу поддон, раскручиваю маслоприемник, чтобы добраться, открутить мне вкладыши, снизу шейку. И чтобы продемонстрировать вам, как я буду вынимать гильзу с данного, как говорится, блока. Вот, а сейчас я вам покажу, друзья, как у меня выглядит мой быстросъем, сделанный за 5 минут. Вот, я всегда, друзья, с подбонта у меня есть беленький. И я всегда, коллеги, накрываю двигатель полностью, чтобы ни пыль, ни грязь какая не летела. Главная шпилька. Шпилька у меня, друзья, двенашка. Можно десятку тоже хватит. Шайбы иметь. Под них 4 болта заранее купить. У меня 4. Вот. И как я сделал, получается. И сделал снизу, видите, простую шайбу. Многие подумают сейчас такие, блин, оно ж неполноценно зацепляет эту гильзу. Я вам скажу честно, ребят, гильза здесь не запрессована там. Не приварена, не прикручена. Она легко очень снимается. Из-за этого я когда делал, друзья, сейчас я вам покажу. Вкрутил болты от ГБЦ. Не у кого, друзья, есть куча денег там на все эти съемники, ради бога, или вы когда-то купили, это супер, конечно. Но у меня просто действительно не то, что там денег нету, но просто мне это такая мелочь, и я ее сам сделал за 5 минут, подобрал. И вот смотрите, как у меня стоит на болтах. Сейчас возьму лампу, может дотянется, показать вам. Вот как это выглядит. Болты от ГБЦ, друзья. Потом что я делал дальше? Я брал, чтобы вы понимали, гильзу за бок, как крючок зацеплял вот так на бок. Чик и поднимал. Все, она очень легко идет, вообще нету сложностей. Сейчас я лезу под низ, откручу все. И, как говорится, покажу вам, как это, друзья, делается. По запчастям должны быть послезавтра уже у меня все. И мы будем собирать двигатель, ребят. Я все это покажу вам. Так что... Еще раз повторяюсь, быстросъем, ничего сложного нет. И просто они продаются, эти шпильки, метровыми. Когда-то отец их купил, слава богу, что купил. Положил, и я вспомнил про нее, что у меня есть. Я сделал вот эту съемник гильзы ровно за 5 минут, подобрав. Главное, чтобы на болтах лучше ставить, друзья. Лучше на голове ничего не ставить, так как мало какой-то вмятинку сделать и начнет пробивать ее, ну, не рисковать. Болты открутили, ГБЦ вставили, вот как здесь я сделал. Вкрутил, вкрутил, и все. Сейчас я перекручу того болт сюда, вкручу, перенесу и буду снимать. А здесь гильзу я буду вынимать. Я просто шпильку намного дальше вкручу вниз. Она там, по идее, не должна у меня упереться никуда. Ну, посмотрим. Если будет упираться, у меня есть еще одна, но коротенькая. Так, где ты, моя родная? Вот она. Покороче шпилечка. Погнали, видно вам, что не видно. Сейчас быстро выкручу вкладыш, коллеги. Ну и немножко расскажу о планах. В планах что ты, друзья? Сейчас в течение 2-3 дней приходят запчасти, установка новых запчастей. Потом сразу же разборка КПП идет. Очень сильно гудит вообще. Либо зазоры там кто-то не соблюдал. Ну, короче, жесть. Гудит она очень страшно. Так что следующее я буду колоть, друзья, я КПП. Смотреть, проверять зазоры, как там поживают дела. Надо сделать максимально тихо, чтобы он работал, потому что невозможно. После КПП, если все хорошо и идеально, тогда, ребят, буду сразу же приступать к турбине. Если мотор все в идеале настрою, все хорошо, будет турбинка следующая у нас по пути. После уже турбины, ребят, буду колеса устанавливать сзади 28-е. Потиху, не знаю, денег, может, наскребу на резину. Космических денег она стоит, а вообще просто космос. Может, на рассрочку договорюсь или в кредит. Резина 28-я стоит, новая, 2 колеса, $600. Вкладыш, ребят, ну, новый, действительно хороший, по качеству видно, это вообще ни задир, ни протир, ну, новый. Даже, может, и подумаю, ставить ли новые. Ну, придут новые, буду видеть, друзья. Но, действительно, вкладыш вроде бы в неплохом состоянии. Не скажу, что он тут изношен сильно.
Вот, а после уже колес задних, передок как бы мне пока все равно, после задних колес можно делать трехточку сразу же, потому что я буду знать, какая длина лап, какая у нас идет. Вот, мороза, холодно, конечно, не отапливаем у меня этот ангар. Ну, как-то так, потихонечку все сделаем, ребят, все потихоньку, не все сразу. Вот, так что, кто отмечает Старый Новый год, друзья, всех со Старым Новым годом. Что теперь я буду делать? Сейчас я вылезу, прокручу коленвал максимально, поршень, верхнюю мертвую точку догоню, возьму ручечку от молотка деревянную, либо какую-то деревянную досточку, и поршень достану максимально, сколько смогу, вверх. Мы его вынимем, и я вам покажу, как мой быстрый съем гильзы работает. Ребята, думаю, всем будет интересно. Так что погнали, пойду к коленвал. Мы поднимаем поршень до верхней мертвой точки. И потом, ребят, снизу нам надо выставить коленвал, чтобы шейка ушла в бок. Все, остался. Чтобы шейка ушла в бок, друзья, чтобы я мог его чем-нибудь толкнуть снизу вверх. Пойду смотреть. Ну что, друзья, все равно вкладыш буду менять все-таки. Второй вкладыш, который был у нас в шатуне, ну, он такой подношенный, действительно, ну, хреноватый. Стримы, ребят, пока я не веду вообще, потому что проблема у меня действительно с телефоном. Он выключается, к сожалению. Вот, и пока, наверное, проблема батарейки будет. Так что пока стримов не будет. Вот что я хотел сказать, что повернул вот так вот, чтобы вы видели. Коленвал в бок, видите? Сейчас, может, рука моя мешает, тень создает огромную. И вот у нас шатун видно отсюда. И все, теперь, друзья, берем дощатой формы. Вкладыш я уже вынял, вкладыш не страшно. И толкаем, как говорится, в шатун. Поршень вылезет, и потом я вам покажу, как я снимаю гильзу. Поехали. Ну и вот, друзья, это центральный цилиндр. Это у нас второй цилиндр, ребята. Ну и, наконец-то, на нем пошли задиры уже. И это, действительно, когда я его достал, он был весь в масле. На самом деле, страшно изношенные кольца. Сейчас фокусируется, может. Он просто, ребят, в задирах. Юбки страшно изношенные. И кольца на самом деле сильно изношенные. 100%, хоть кольца здесь ставились новые, но износ конкретный. И что больше всего меня удивило, вот хотел добавить, да, но это я при сборке еще подчеркну, конечно. Сколько мотоблоков, мини-тракторов, одноцилиндров перебираю, везде есть замок на болтах. Просто везде, вот на этих болтах, чтобы вы понимали, ребят, может плохо будет, конечно, видно. Везде стоит здесь замок. Ну и даже вот что фигово, что нету следов хотя бы фиксатора резьбы. Я вам скажу больше, я на все трактора, мотоблочные, вот эти одноцилиндровые, мало то, что там присутствует замок, но я еще добавлял сюда чуть-чуть фиксатора резьбы. Всегда. И, ну, буду здесь собираться однозначно. Здесь замка нету, ни гровера, ничего. Я понимаю все, ребят. Буду зажимать все как по книге. Купила себе ключ, все сделаем. Но фиксатор резьбы я обязательно буду использовать. На всякий случай. Как бы, ну, по любасу. Я хочу сказать так. Ладно, погнали дальше. Буду сейчас закручу болт сюда. Вот ГБЦ. Вручную, ребят, не надо ни в коем случае там зверствовать. Вручную закрутили до упора. И все, оно сейчас все выйдет по красоте. Но он болтается на самом деле больше всех. Сам шток на бок цепляю. Как видим, уже пошла. Сейчас, друзья, я поближе. Может, так лучше будет видно. По чуть-чуть. Не надо, ребят, спешить. Она сама вылезет. Я по чуть-чуть сюда кручу. И она потихонечку у нас вылазит.
Вот вам и быстро съем за 5 минут. Первая гильза, конечно, вылетала, ребята. Это идет потяжелее. Но идет. Ну и все, наверное, надо, ребят, у нас должна вылезти, по идее. Хорошо, что батарея не села, уже должна сесть. Но в целом, сейчас мы просмотрим гильзочку эту, как она себя тут чувствует. Вот, и сейчас поставлю на зарядочку быстро, друзья. Так что, я думаю, вы видели, как быстросъем работает. Ничего тяжелого нету. Сделано за 5 минут и за 5 баксов. Наверное, так можно, а может и дешевле. Давайте подытожим с вами. Получается, что действительно быстросъем такой, друзья, это самый простецкий. Я не знаю, за 2 бакса или за 3 его можно назвать. Но он работает действительно, и вам просто надо иметь шпильку с нарезной резьбой в 50 сантиметров и короче. У меня есть вторая. Почему, ребят, я третий цилиндр сегодня уже не буду показывать, так как нам мешает бак, а я его, честно, снимать не хочу. И есть возможность у меня просто укоротить шпильку, либо повернуть коленвал так, чтобы шпилька прошла намного ниже, и подогнать нашу шайбу, которая вынимает гильзочку. Конечно, есть подозрение, много кто смотрит мой канал, знает, что данный трактор, что я приобрел, он шел с заводским браком. Был подозрение у меня больше всего до сих пор как бы стоит, что это перегрев. Вот. Но кое-что я заметил, друзья. На гильзах есть циферка у нас 2. Но я, конечно, не верю, что это обозначает второй ремонт. Но все возможно. И ждем новых запчастей. И мы проверим, скажу все-таки, либо перегрев, либо нет. Поршни, задиры есть. Но самое интересное будет, коллеги, это третий поршень, который болтается сильнее всех. И я вам скажу честно, если бы третий поршень был хотя бы как первый, либо второй, стука бы вообще, может, и не было. Но третий болтается самое сильное, и все вы увидите сами, ребята. Как-то так. Я надеюсь, что вам было действительно полезно мое видео. Ставим, ребята, лайки, либо дизлайки. Что вам удобнее, что вам нравится. Если вам действительно это полезный был видеоролик, поставим лайк. Всем пока, до скорых встреч. Совсем скоро будет новое интересное видео. Всем пока.